Слава Господу. Аллилуйя. Сегодня прекрасный день. А прекрасный день, потому что мы пришли к кому? Господу. Пришли до молитвы. Аллилуйя. Мы пришли сюда прославить нашего Господа. Встретиться, пообщаться. Послужить один другому, если это надо. Это всегда надо. А самое главное, знаете... Прославить, поклониться и открыться Господу. Быть присутствием Его. Мы знаем, что Он здесь, на этом месте. Он сказал, где двое, Твое, там и я, среди вас. Я хочу с вами быть, и я всегда буду рядом с вами. Как бы ни было и где ни было, Он всегда с нами, а никогда не оставляет нас. Слава нашему Богу! Знаете, перед первой молитвой, перед нашей молитвой, перед началом служения, я хотел бы зачитать Псалом. Псалом, псалом 94, с 1 по 6 стих. Псалом 94, с 1 по 6 стих. «Придите, воспуем Господу» воскликнем твердение спасения нашего. Представим лицо, лицу Его со славословия, в песнях воскликнем Ебу, ибо Господь есть Бог великий, и Царь великий над всеми богами. В Его руке глубины земли и вершины гор Его же, Его море, и Он создал Его, и сушу образовали руки Его. Придите, поклонимся и приподем, приклоним колено пред лицом Господним Творца нашего. Знаете, воспоем, поклонимся, склоним наши колени перед кем? Перед нашим Господом Иисусом Христом. Я думаю, Он достоин этого чтобы мы сегодня могли прославлять нашего Господа. Он достоин также, чтобы мы могли ему поклониться, чтобы мы могли свои сердца открыть. Потому и мы здесь, чтобы иметь общение с Ним. Слава нашему Богу. А сейчас давайте поднимемся на наши ноги и помолимся.